качнулся лист сырого клёна, и тихо дождь зашелестел. Душа живет иным законом, обратным всем законам тел. В ней нет земного тяготенья и страха перед полной тьмой. Ей все потери, возвращенья издалека к себе самой. О, эти тихие возвраты! Листы летят в глазах ребя, и все обрывы, все утраты — лишь обретение себя.